Это, видимо они. они прописку пошли получать. Они да, да. далеко так. Да. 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 Для Конечно, мы были в Америке, мы поставили условием, чтобы нам было два дня отдыха в Нью-Йорке. То есть там, когда решали всякие вопросы не цене, было такое условие, что нам надо два дня отдыха в Нью-Йорке мы были в Лос-Анджелесе, мы успели погулять в Лос-Анджелесе, но Лос-Анджелес был очень сумбурный, потому что э, мы летели 13 часов и разница во времени там сколько? 11 по моему часов. Короче, мы очень не полетели, просто вообще шумные какие-то, не понимая ничего происходит, некоторый ни час сейчас мы там чуть-чуть походили туда-сюда мы просто жили прям в Голливуде прям через дорогу от нас был этот ходок переучает Оскар поэтому вот эти входки там если кто видел, там где там ну, знаете, как это называется звезд на Аллее славы да». они прям вот были из окна наши гостиницы мы ходили просто фотографировали потом мы полетели в Чикаго в Чикаго мы вообще не были потому что мы прилетели дали концерт и тут же этой же ночью летели а в Нью-Йорке мы конечно походили мне первый раз Нью-Йорк не понравился, когда мы были с фабрикой. А в этот раз, когда я по нему походил, мне, конечно, очень понравился Нью-Йорк. Потому что, во-первых, мы уже примерно знали, куда идти. И мы как-то органично распределили свое время. То есть мы проезжали мимо э, статус свободы на этот Liberty Island, который там был. Там покатались немножко, были э, последний день Соха, это район очень хороших магазинов э, всего. И я просто ходил по Соку, он мне чем-то напоминает и э, вот именно центральные районы, потому что в Киеве при определенном уровне достатка, если не жить там где-то, да, э, Киев, при всей моей любви к Москве, это больше Европа, понимаешь? То есть я могу, э, стоя в пробке, у меня ну, курит, он просто останавливает, открывает окно, говорит, и тут говорит, на, он говорит, ну как дела? Ну они пообщались, пока покурили вместе, пока поставили пробки. Конечно, в Москве я такого себе, в Москве я просто я открываю шок, и там... При том это выражается во всем, то есть я ехал на машине, мне надо было в Киеве ехать куда-то по делам, не Немер, по-моему, ехал. И понимаешь, люди даже машины водят. Вот он как остался в полосу он такие причем по скорости он выигрывает практически так же. В Москве, когда так ездишь, выигрываешь максимум минуты две. Я за между всеми машинами, блин, колбасу, думаю, что на меня все как на идиотов. А потом, понимаешь, все просто, знаешь, как стало так, все едут спокойно, все хорошо Ну, большинство, это у каждого города есть какое-то свое настроение, есть, конечно, разные люди, но в целом. И там какое-то ощущение, я могу идти просто разговориться с прохожим на улице, просто о чем-то. Более спокойно? Да здесь это тоже его. так можно. Но, если не пошлют, но то не каждый да, просто здесь как-то все больше на своей волне. А там люди как бы больше открыты И вот в Нью-Йорке то же самое. То есть э, мы заходили в какой-то магазин и продавщицы э, пытались э, купить меня. И, и Пацана продаете, нормально обладаем. Это, Ну, здесь такие, знаешь, люди абсолютно нормально Официантки, э, когда ты заказываешь что-то в кафе могут просто, короче, подойти, чтобы сказать, о, классный запах у тебя там. Вот. Они пишут смайлики на чеках. Там, пишут, хочешь там, позвони чуть сейчас понимаешь? При том, как-то все это... Я понимаю, что они из меня бы конечно что это вы. Но все равно приятно, Поэтому... Как-то все это настолько свободно, настолько не зажато, как бывает здесь порой. Хотя, наверное, знаешь, там хорошо, где нас нет, говорят. Если там пожить, там, там, наверное, тоже У меня брат жил в Америке практически 10 лет. Он сейчас живет в Бразилии. Так он с Америки просто менял через 10 лет, при том, что он первых 3 года был в полнейшем Востоке. Понимаешь, это Америка. Ну, он жил сначала в Алабама, в штате Алабама, а потом он в Нью-Йорке жил. Вот. И он первых, я говорю, года три. может, даже 4 он просто ходил а, как круто как здесь все. после четырех лет уже началось уже понимаешь, уже все началась паника потому что тоже ну не с кем особо вроде вот ты общаешься со всеми людьми а вот так вот сесть понимаешь на кухне там ну что, давай все, понимаешь давай давай люди общаются тоже есть такая шаг несколько поверхностно никто как бы знаешь все так ля, -ля, ля но все это наверха так что наверное у нас лучше всего